Привет, ребята! Нас ждет настоящее космическое приключение. Мы приехали в Мавританию, в Африку, чтобы поймать самый длинный поезд, который идет через всю пустыню Сахара. Люди ездят на нем прямо на вагонах с рудой, и мы тоже решили попробовать, потому что это адреналин, это риск, это немного опасно, но зато это воспоминание, которое останется на всю жизнь. Чтобы поймать груженный поезд, нам пришлось проделать целое путешествие. Мы выехали из города Нуадибу и отправились в маленькую деревню Шум. Наша карета подана, мы поедем без капота, с естественной вентиляцией, прям к поезду. Я уже бегу. Сначала ехали на машине через пустыню, потом пересели и продолжили путь на маршрутке. Это путешествие на машине через Сахару оставило во мне не меньше эмоций, чем сама поездка на поезде. Мы ехали через пустыню, останавливались по дороге, учились наливать чай. Как вам сегодняшний вечер? Прекрасный. Amazing. Есть движение, по крайней мере, в нем. Самое главное, что мы... Движение – это жизнь. Мария, что вы думаете о сегодняшнем вечере? Я готова Ваши- остаться в Сахаре. О, боже. She said that she She wanna stay wants to here. stay here. Welcome to Mauritania. Знакомились с людьми и даже с козами на заправках, мы пели песни, смеялись и были немного одурманены этой поездкой. А кто чем занимается? Кто чем занимается? Сейчас, минуту, доснимаю видос. Трикен. Трикен. Телеткен. Пра. Сколько вот это интересно все стоит? Ну, я думаю, не знаю. How much? Куаль спросил. Доброе утро, вечер, день, ночь. Мы потерялись в счете коллеги. Мы приветствуем вас на новом прямом включении. В этот раз мы едем в маршрутке. Туалет. Класс. Ого, за 200 будем брать бананы? Все бананы? Да. 5 евро за бананы? Ну, видимо, так мы выглядим на 5 евро за бананы. Не говори девочкам, сколько стоит банан. Мне кажется, вполне. Мяту зачем-то еще купили. Ну, блядь, вот нельзя меня на рынок отправлять. Тут ничего не спрашивайте. Хлеб и мята. Что, в мяту водичку кидать? Стало нам не похер уже. Маша, ты видела, какими руками ты печенье ела сегодня? Не пойдешь? Не пойду. Чисто
заснула. Я подожду до следующей остановки. Почему? Видишь слезы? Это от увиденного туалета. Так, ну что, так близко к поезду мы не были за последние 20 дней еще никогда. Впереди железная дорога, а это явный признак того, что здесь ходят поезда. Осталось только его поймать. Конечно, основная сложность в том, что у этого поезда нет расписания. Приехали мы еще в 6 вечера, сразу стали местной достопримечательностью. К нам потянулись местные торговцы и дети, сначала малыши. Все было мило и даже трогательно. Мы угощали их водой и бутербродами, конфетами, купленными на местном рынке. С интересом рассматривали друг друга. What is your name? Je m'appelle Valère. Prime? Када. Пытались играть. Настя достала телефон, и я видела, как малыши лет 6-8 смотрят на экран, как на магию, как будто видят это впервые. Экран гипнотизировал их. И еще я задумалась, как растут эти дети. Для них этот поезд — каждодневная рутина, а мы странные иностранцы, которые зачем-то издалека приехали специально кататься на том, что они уже просто не замечают. Когда поезд наконец появился в темноте, у меня внутри все сжалось. Это было одновременно страшно, волнительно и почему-то очень торжественно. А лесенка я вижу. Полная темнота. Только луч фонаря выхватывает из пустоты металлические детали вагона. Мы ищем, куда зацепиться, где вообще можно залезть. Находим лестницу. Шаг, еще шаг. И я внутри. Сначала кажется, вагон пустой. Абсолютная темнота. Ничего не видно. But it is empty. Майя, я тут... Я стояла внутри этого огромного темного вагона и поняла, назад дороги уже нет. Настя, как прошла твоя ночь? Я думала, я сдохну. Почему? Было очень холодно, я не знаю. Я думала, отморожу себе ноги. Или руки. Или то и другое. Мы с вами находимся на уникальном поезде, который перевозит железную руду через пустыню Сахару с одного конца Мавритании в порт. Это самый длинный поезд, который идет через всю Сахару. Его длина составляет 3000 метров и вмещает примерно 300 вагонов. На этом поезде также ездят местные, как на маршрутке, чтобы не платить за проезд. Но вообще это запрещено. Кто в теремке живет? У меня ночь прошла ужасно, потому что мне было твердо, и мой спальник постоянно скатывался куда-то вниз. Если обратить внимание, то руда лежит горочками. Вот я каталась с этой горочки, пока не уперлась в борт вагона. Но борт вагона ночью ужасно холодный. То есть меня холодила и руда, и борт. Оцените комфорт в вашем вагоне. А по пятибалльной шкале, мягко ли вам было сидеть, не замерзли ли вы ночью, горячее ли подавали питание?
Такие поезда с железной рудой ходят 3 раза в день. Нам попался такой поезд, который ушел в 2 часа ночи с рудника. Поэтому мы здесь ночевали. Весь путь с рудника в порт составляет примерно 17 часов. Примерно 17 часов мы едем по пустыне на нагретой железной руде. И всего на нескольких участках пустыни встречаются такие места, где есть пельцы для оборудования самого переднего состава. Во время остановок поезда можно было спрыгнуть с вагона, размять ноги и немного перевести дух. Бинго! Заодно это был единственный шанс сходить в туалет, прямо посреди пустыни. Я что-то представила, знаете, как осенью фоткаются, так листья разбрасывают. Может, сейчас цыплен так сделать. И еще один немаловажный вопрос. Как это все отмывать? Мария, покажите ваши пальчики. Даже под штанами. На самом деле, самый главный вопрос нас волнует другой. Кто идет первый в душ? Мы решили разыграть это тон камень, ножницы, бумага. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. О, Маша первая. О, победитель идет. А сейчас я вам покажу, как мы передвигаемся, когда поезд движется. Вот так вот, гуськом, на полусогнуто. Все, взяли какую-то воду или что-то вам надо? К краю подходить категорически запрещено. Сели, сидим. Очень пиздато было ночью смотреть на звезды из вагона. Звезды были такие яркие, не было никакой засветки. Там холодно, было невозможно уснуть, поэтому разглядывание звезд, оно как-то успокаивало. Вы ночевали в спальниках, у нас были с собой пенки, спальник и очень теплая одежда, так что у меня были грелки. Я не могу сказать, что мы вообще спали это ночью, кроме госпожи Марии, у которой спальник на минус 10. А потом потеплело, когда рассвет наступил. И стало пиздец как жарко. Мы едем 14 часов практически. Еще не можем доехать. Скоро новые звезды будут. Короче, когда ходят чуваки на станции, мы все вот так вот прячем. Что еще делать во время остановок? Конечно же, есть. Как вы понимаете, вагона ресторана в этом поезде не было, поэтому всю еду и воду на несколько дней пути мы везли с собой. Консервы, финики, печенье, хлеб и вода тогда казались очень вкусными.
а банка тунца в томатном соусе и вовсе воспринималась как блюдо из хорошего ресторана. В таких условиях быстро понимаешь, когда вокруг только пустыня, а впереди еще сотни километров пути, вкусной становится любая еда. Да, на самом деле, сейчас мы обсуждаем, что наши родные до конца не знают, где мы находимся сейчас. Мы просто едем на поезде через пустыню. Вот и все. Некоторые родители узнают об этом только после возвращения. Балдеж! Все, мы спрыгнули с поезда. Идем на такси. Едем в апартаменты. Господи, как мы счастливы, что слезли с этого поезда. Боже, прекрасно.